святый крепкий, святый, нас. И хорошо, что собираемся. Вот. Конечно, хотелось бы, чтобы людей было побольше. Ну, допустим, я пришел сюда по зову души, потому что коснулась и моих родных эта беда. Ну, в принципе, должны помнить, должны знать, должны вспоминать. Посещали бабушку одну. И когда я спросил, она очень хорошо помнит все события, что вы помните больше всего, помню войну и голод. Однако, говорит, голод был хуже войны, потому что от голода не спрячешься. Если от войны можно было как-то еще спрятаться, куда-то сбежать, где-то в лес, в землянку, то от голода не спрячешься. Фактически это смерть, которая покрывала и догоняла всех. Поэтому, как в народе говорят, самое страшное – это ведючая смерть. Когда ты ее видишь, сделать ничего не можешь. Как раз это было то, что сказано о голоде. Фактически то событие, которое нельзя повторить никогда на нашей земле. Не только на Украине, а в целом на земле. Со слов моих родственников, мы всегда чтим нашего, будем говорить, древа жизни, поэтому как по линии отца, так и по линии матери, значит, у нас, ну, скажем, есть и люди, родственники, которые пострадали во время голодомора. И практически ну, бабушка уже погибала от голода. И ну, только, будем говорить, нашлись, будем говорить, такой у нас был Выдаев, который действительно, будем говорить, отдал уже такое последнее, то, что могло спасти, будем говорить, именно бабушку. И здесь люди не, не пожертвовали, будем говорить, не поскупились. И все-таки как-то отходили бабушку. Она уже практически была опухшая от голода полностью. Ну и э, бабушка еще прожила, скажем так, долго. Моего прадеда было 11 детей. Из них два мальчика и было и 9 дочерей. Так вот, во время голода погибло 5 человек. Они именно, будем говорить, семья была зажиточная, они были раскулачены, забрали все практически до последней нитки, как рассказывала про бабушка, что все даже с сундуков позабирали то, что было. Ну и, естественно, такая вот участь последовала семью. Поэтому разъехались они тогда по всей Украине практически. Мой дед осел уже здесь, будучи немножко уже постарше, чем будем говорить его сестры. А сестры, те, которые были младше, пять сестер, они в течение двух лет всем погибли от голода. Поэтому нашу семью это, скажем так, коснулось довольно-таки серьезно. И родственные связи, те, которые были, конечно, могли бы быть намного шире, намного больше. Ну, дни рождения мы помним всех, всегда их вспоминаем, ну, а в этот день он такой всегда траурный, стараемся будем говорить, родственники, конечно, все разъехались в дружковке, мы остались одни, ну, так вот тех, кто и будем говорить из наших здесь есть, мы всегда созваниваемся, можем поговорить, обговорить все это мероприятие, ну, за круглым семейным столом.